Константиновка – это очень существенный рубеж, является важнейшим шагом на пути взятия такого важного, я бы сказал, общего укрепрайона, как Краматорск и Славянск. Здесь ни у кого не должно быть сомнения, что наши военные планомерно идут, и мы видим конкретный результат. Конечно, киевский режим огрызается, пытается создать информационную картину для своих кураторов, для своих подельников по Североатлантическому альянсу, создать картину, что, дескать, он в силах оказывать какое-то давление. Но те, кто разбирается в ситуации, понимают, что это не так. Киевский режим это приурочивает к крупным саммитам. Вот скоро саммит НАТО. Судя по всему, мы должны ждать опять каких-то мощных провокаций. Мы должны ждать провокаций и быть бдительными в любой момент. Идет война, это настоящая война. Вы знаете, почему война? Потому что начиналась еще как специальная военная операция. Продолжается как война, потому что за Киевом стоит и Берлин, и Париж, и Гаага, и Осло, к сожалению, и Вашингтон. Потому что им помогают целиться через их спутники, им помогают наводить зарубежное вооружение на наши цели через всю их инфраструктуру. В этих условиях мы должны отдавать себе отчет. Киевский режим способен на все. А вот вы перечислили все эти западные столицы. Тогда напрашивается вопрос сам собой. А что мы с киевским режимом отношения выясняем? С ними надо выяснять отношения, разве нет? С поджигателями войны? Это фактор, который усугубляет ситуацию. Я имею в виду фактор Европейского Союза, который постепенно превращается в военно-политический блок. Нельзя исключать еще больших провокаций киевского режима. Зеленский вчера заявил о том, что только остров Москва остановит Путина. Я не знаю, что он имеет в виду. Как вам вообще вот эта риторика и вот эти заявления киевского режима? И их, в общем-то, и действия? Главное, наверное, не риторика, а действия. Действия носят террористический характер, и киевский режим наносит удары по объектам нашего энергетического комплекса, по объектам гражданской инфраструктуры, которая, собственно, к военному комплексу, к ВПК не имеет никакого отношения. В этом абсолютно очевидное террористическое проявление киевского режима. Почему это активизируется сейчас? Потому что динамика на фронте неумолимо становится хуже с каждым днем для Киева. Наши войска продвигаются.